своим детям success желе, после, типа, вот у меня ребенок перестал кашлять, вот, помните, да, вот на прошлом, тоже вот он кашлял у нас, вот на прошлом собрании, сейчас он перестал кашлять, старшая тоже вот его подхватила, сейчас уже меньше начала кашлять, учеба у нее тоже как-то шла не очень, тройки были, вот после тоже success желе, success day, она стала хорошо учиться, учитель ее хвалит. Супер, здорово. Сколько лет детям? 9 лет и 7 лет. Есть, да? Как у нее память хорошая стала или что вот учится? Ну просто вот стала усидчивость у нее лучше, потому что до этого просто сидела в телефоне, вот я просто даже с телефоном не забыла. Не со скандалами, да. А тут усидчивость у нее прям появилась, да. Здорово. Вам-то, дети, вам-то нравятся эти продукты? Да. Вкусные? Да. Ну классно, мы за вас очень рады. Классно, молодцы, благодарим вас.